beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in the 5 and 10, listening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Узнали дедушку или нет? Самого настоящего главного волшебника. Но Дедушка Мороза, мои хорошие, дедушка для вас тут всю резиденцию украсил вместе с эльфами, снеговичками. И, ну кто же, и зайчики, внучка. Дедушка, Ой, молодцы. А письмо дедушке писали? Не написали еще, но ничего. Правда, до Нового года уже времени совсем не остается. есть еще немножко Поэтому, времени, да, обязательно нужно будет написать. Проходите, скорее, дедушки, посмотрим, какая елочка красивая. Да не только елочка-то красивая, дедушка. Везде, смотрите, все сияет и искрится. Дедушка старался, украшал ее, мои хорошие. Да, проходите поближе, не кусается дедушка. Не кусается, не волнуйтесь. Вот и огонечки на ней. Горят какие красивые. А скажите, а вы дома-то елку нарядили? Нарядили? И игрушками украсили? Молодцы. Вот только елочка-то наша волшебная. Посмотри здесь. И шарики. И... Ой! А что случилось-то, внучка? Не знаю, дедушка, ничего не делала. Почему елка-то не горит? Это... опять это эльфы, наверное, баловались. Дедушка. И все волшебство забрали с елочки. Как же мы в Новый год и без огонечков. Скажите, может, вы знаете, как нам с елочкой-то поступить? Так знает дедушка, внучка. Ну, зажечь нужно елочку. Но просто так она, конечно же, у нас гореть не будет огоньками. Ей волшебные слова нужны. Это какие же, дедушка? А вот дедушка не помнит. Может, ребята знают. Вы знаете волшебные слова? Какие, внучка? Раз, два, три, Ну, йода, точно! Ну, молодец какая! Тогда давайте попробуем вместе с дедушкой зажечь ее. Попробуем? Подходите поближе. Да ручку на нашу елочку кладите. Подходите. Так, внученька, и на раз, два, три будем громко кричать «Елочка, гори!». Готовы? Давайте все вместе. Раз, два, три. Елочка, гори! Ой, красота какая! Молодцы, мои хорошие! Самое настоящее волшебство произошло. Так, внучка, это что, самая настоящая волшебница? Вы волшебница? Ой, дедушка. так, внучка, а давай мы их с собой на фабрику возьмем. Будут помощниками моими. Давай, дедушка. Вы согласны с нами, с дедушкой, отправиться на фабрику? Помогать будете? К Новому году подарочки все будем собирать. Ну, ой, замечательно, внучка. Помощники нам точно не помешают, мои хорошие. Снегурочка, так мы же забыли с тобой самое главное. Елочку-то, волшебство мы и вернули с тобой. Так а песенку-то не... Елочка в лесу она росла, зимой и летом стройная. Давайте, мои хорошие, девочки. зимой и летом Давай, стройная, давай, подходи к нам. Все вместе. Пела песенку, елочка мой, мороз снежком укутывал. Поем, друзья, все вместе. Смотри, не замерзай. А теперь за Снегурочкой повторяем движение. Смотрите, как танцует. Ой, танец-то какой! Повторяйте, мои хорошие! Танцуйте, танцуйте все вместе! Как красота! А теперь за ручки и поем! Порою волк, сердитый волк, рысою пробегал. Порою волк, сердитый волк, рысою пробегал. Красота! Молодцы! Поем, ребята! И шапка махноногая торопится бежит. А шапка махноногая торопится
А теперь за детской повторяем. Повторяйте движение. Детка. Ну, песня-то такая, внучка. Вот детка и затанцевал. Уж очень люблю песенку эту. Ой, красота. Давайте за ручки скорее. И поем. Мужичок. Срубил он нашу елочку, Под самый корешок. Срубил он нашу елочку. А теперь посмотрим на елочку. Моя, на праздник нам пришла. Много радости детишкам принесла. И много радости детишкам принесла. Ой, похлопайте мне, хорошие. Ну, внучка, танец-то какой залихватский получился. У девочки аж борода вся распушилась, внучка. Молодцы, какие ребята. А вам-то понравилось? Понравилась, внучка? Самое главное. Ой, так какая же старая добрая традиция у нас в Новый год. Молодцы, дедушка. Ой, а скажите, что нужно делать на Новый год? Ну, что принято вот на Новый год? Самое главное. Самое Все волшебное. ждут. Ты что ждешь? Под елочкой. Подарок. Правильно, мои хорошие, подарочки. И по старой доброй традиции дедушка вас без подарочков не отпустит, мои хорошие. Ну, только вот дедушка очень любит, когда стишочки ему рассказывают. Или песенки поют. Может, и вы порадуете меня. Дедушка бы очень рад был. Порадуете? Да, Стишочком или песенкой? да. Подходи, внучка, к елочке. Подходи. Давай ручку. Так, поворачивайся. Ой, красота какая. Ну, дедушка готов слушать тебя. Дедушка большой, дедушка красивый, дедушка большой. Новый Новый год, подарки дай нас душой. дарит нам с душой. Ой, красота какая. Ну, похлопайте, мои хорошие. Такой стишочек, дедушка, внучка. Дедушка слушал, аж душа согрелась. Ой, молодцы какие. Ну, а теперь, внученька, закрывай глазки скорей. Сейчас дедушка тебе самый волшебный подарок подарит. И загадывай самое настоящее новогоднее желание. Загадала? Молодец. Тогда открывай глазки. С наступающим Новым годом тебя, внучка. С наступающим! Дедушка поздравляет и желает тебе всего самого наилучшего. Вот, внученька, подарок тебе. Дедушка, Да. а от меня подарочек можно? Давай, Снегурочка, уж тоже любит подарки. Держи, это блокнотик, но необычный. Он у нас волшебный. Ты свое желание сюда запиши, а оно обязательно да и исполнится. Договорились? Да, Ой, красота. спасибо. Вам спасибо, мои хорошие, то, что в гости зашли. И за стих такой спасибо большое тебе. Ой, красота какая. Ну, а вас как зовут? Подходите. Как тебя зовут? Ой, застеснялись, дедушка. Ник, подскажи. сестра, Ника? на имя. Ну, внученька. Его зовут Ника. Ее зовут Ника, а дедушка-то знает на самом деле. Да только хочет имена ваши послушать почаще. Так уж ему приятно снова вас увидеть. Внучка, а ты дедушке расскажешь стишочек какой-нибудь? Или песенку? А давай мы дедушку с Новым годом Ну, поздравим. да, с Новым годом поздравьте дедушку, и этому рад будет. Давай вместе поздравим. Готова? Раз, два, три. С Новым годом! Ой, спасибо, мои хорошие, спасибо большое. Ну, дедушка и вас без подарочка не оставит. Вот, дедушка, держи, моя хорошая, с наступающим Новым годом тебя. И от меня тоже блокнотик волшебный. Там и рисовать можно. Спасибо. Не за что, мои хорошие. Дедушка желает вам, чтобы у вас в Новом году исполнялись все ваши желания. И чтобы у вас было все только лучше и лучше, друзья мои. Каждый день обязательно улыбайтесь. Договорились? Да.
Ну, а теперь давай, внучка, фотокарточку сделаем. Как же я ребятишек без фотографии отпущу? Вставайте рядом с дедушкой. Вставайте. Oh, it's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start. And the thing that will make them ring is the carol that you sing right within your heart. Ну, красота ты какая у нас тут. Не за что, мои хорошие. Дедушка, еще раз вас с наступающим Новым годом поздравляю. И обязательно в Новом году добрый человек. Dolls, it'll talk and we'll go for Договорились? Hope for Janice and Jane. Ой, молодцы какие. Спасибо, мои хорошие, что в гости пришли. Порадовали девочку. Ой, красота какая. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start. And the thing that will make them ring is the carol that you sing right within